Сергей, ваше обаяние просто зашкаливает. Немыслимо. Как справляетесь с народной любовью? Какие чувства испытываете, когда вас в очередной раз провозглашают секс-символом? А когда долбают критики и прочие завистливые доброжелатели? Спасибо, удачи. Спасибо, удачи. Как справляюсь? Да никак. Что касается народной любви, она приятная. Она приятная, потому что ты понимаешь, что работаешь не вхолостую и не впустую, потому что артист без публики, без зрителя – это дурдом. Ну, такой легкий дурдом, потому что если ты сам для себя, трошки для себя, тихо сам с собою, без зрителя, то это немножко странно. Так же, как кино снять для себя. Снял и на DVD посмотрел сам, дома один. Закрылся. Посмотрел и счастлив безмерно. Кино, как спектакль, все, что делает артист, любой художник, режиссер, все равно должен дойти до зрителя. Все равно зритель должен это увидеть. А уж как он к этому отнесется, это уже вопрос зрителя, полюбит или не полюбит. Но когда любит, это, поверьте, приятно, понимаешь, что ты чего-то стоишь в этой жизни, что ты несешь людям то самое добро, и тебе отвечает той самой любовью. Это дает возможность жить, творить, существовать дальше, и это очень и очень приятно. Почитай, пожалуйста, Есенина. Гой ты, Русь моя, родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, извинить за карагодом, на лугах веселый пляс. Побегу по мягкой стежке на приволь зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, кинь ты, Русь, живи в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Прямо вечер гаснут зори, по траве ползет туман, у крыльца на косогоре забелел твой сарафан. В чарах звездного напева обомлели тополя, обомлели тополя. Знаю, ждешь ты королева, молодого короля. Коромыслом серп двурогий плавно по небу скользит. Там за рощей по дороге раздается звон копыт. Скачет всадник загорелый, крепко держит повода. Увезет тебя он смело в чужие дальние города. О, верю, верю, счастье есть, еще и солнце не погасло. Заря молитвенником красным проносит благостную весть. О, верю! Верю, счастье есть. Пряный вечер, гаснут зори, по траве ползет туман, у крыльца на косогоре забелел твой сарафан. Пряный вечер, гаснут зори, слышен четкий храп коня. Ах, постой на косогоре, королевы у плетня.
у плетня. Быть поэтом, это значит тоже, если правду жизни не нарушить, рубцевать себя по нежной коже, кровью чувств ласкать чужие души. Быть поэтом значит петь раздолье, чтобы был для тебя известней. Соловей поет, ему не больно, у него одна и та же песня. Канарейка с голоса чужого, жалкая, смешная погремушка. Миру нужно песенное слово, петь по-свойски, даже как лягушка. Магомед перехитрил в Коране, запрещая крепкие напитки. Оттого поэт не перестанет пить вино, когда идет на пытки. И когда поэт идет к любимой, а любимый с другим лежит на ложе, влагою живительной хранимой он ей в сердце не запустит ножик. Но горя ревнивой отвагой, будет вслух насвистывать до дома. Ну и что ж, помру себе бродягой на земле, и это нам знакомо.